Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы гуляем на улице во время карантина. Вот мы Всем уже привет. на нижних качельках. Не платят. Сука, не трожь. На них, Они, блядь, вдруг ко мне. ой, ебать, на них можно делать стуки. Сука. Это мы нашли очкарика. Я хочу его уебать. Очкарики всегда дал. Чем мы занимаемся, як ты понимаете? И сейчас мы со Степаном будем делать стуки. Трахательный. Ведь правда, Степан? Да, блядь, 47. Или что? Хромосом. И Нет. тобі пи... Нет, не хромосом, а 47 стуков или больше. Положи их сюда. Подожди, блядь, я хочу разъебать там стеклышко. А я что хочу сделать? Да, блядь, пизду. Блядь, да хули это сложно брать. Степан, чё ты качаешь? Охуели. Я блядь, снимаю. касаться до этого не буду. До куда вы? До этих качелей. Почему? Мы тут уже посидели коронавирусное чмо. Сейчас прямо. Мы в штанах. И что, блядь? Я не буду дотрагиваться на вот этой хуйни, блядь, до которой ты сейчас затрагиваешь. Сука, блядь! И, короче, сейчас, наверное, я один буду делать стуки. А мой оператор Степан будет все снимать. Нет. Либо нет. Я тебя не помутый оператор. Да, я разъебу стеклышко. Вот, блядь, стеклышко. Вот эта хуйня. Так. И сейчас самое главное, чтобы бабушка не вышла. Не бабушка, а бабка ебанутая. Ну, бабка ебанутая. 40, блядь, И смотрите. смотри, Вот дом двухэтажный. Мы можем залезть по лестнице на самую крышу. понимаешь, блядь, что никому не интересно. В смысле? Да никому не интересно, хули ты раз... Не, блядь. Он маленький. А я живу в пятиэтажке, ёпта. Сейчас Он называется... мы будем качаться до стуков. На, ты снимай. А хули я? Я качать буду. Давай, я качать буду. На. Только надо подкачаться. Сейчас, Володь. Я натяну, блядь, презервативы на руки. Все, давай. Не сейчас. Идите нахуй. У тебя сколько процентов? 28. 19. А хули у тебя такая камера, дерьмо? Блять, это не интересно никому, как мы качаемся, блядь, ты понимаешь? А ты есть канал? Да. Гуляем. Да? А как я, блядь, держаться буду, Гандон? Я надеюсь, не поставят 18+. Не материмся. Не поставь, не боись. А то, блядь, сейчас ограничения поставят, сука. Стриптиз. На качелька. Блядь, да ты серьезно, сука. Блядь, я вообще не хочу на этих качелях качаться, им лет 100. Им лет 100. Блядь, в смысле милиция? Если тут милиция, я тебя уебу, блядь. Здравствуйте, ёб твою мать. А вы нарушили карантин? Ёб твою мать. Охуели? Блядь! Хули так страшно? Блядь, стук, все. Повезло, что я без телефона. Я его дома забыл, севший. Бля. Вот почему я ненавижу качаться. Потому что у меня телефон один раз выпал из кармана. Короче, это долгая история, похуй. Долгая история, да?
Да. Вообще пизда. Кто смотрит Мармока, сука, ставьте лайки. Теперь я качаю. Подписывайтесь на мой канал. Мармока. Подписывайтесь на мой канал. Если у него есть тоже. У меня есть. Какой? Как его забанили, на нем было 2 миллиона подписчиков. Какой канал? Блять. Его забанили. Расскажи, какой канал? Его забанили на то, что я выложил кое-что. И на этом, ребята, всем пока. Потому что у меня телефон почти разряжен. И подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Будет хуй знает когда. Вторая часть скоро будет. Хуй знает когда. И всем пока.